КП ЖТУ Светлосеть на прошлой неделе Как Работал. Хорошо, что подключили тепло, правда? Да. Даже да. Сейчас только мы осознаем, что мы правильно все делаем. Некоторые тут говорят, а зачем нам это тепло, лишнего Ну, пока тепла еще нет. Поэтому да. все правильно, это предприятие ваше дело, и а вы как руководитель. Да, но ну мы работали в штатном режиме на прошлой неделе. Сейчас среднесуточная температура за прошлые сутки плюс 2,7 градуса. То есть до трех дней по 8 градусов и выше пока рано. Но как бы там ни было, совещание, которое состоялось в обл. даже в пятнице, в, в общем-то департамент топлива, топлива и энергетики выдал рекомендации следующие, что каждый город будет самостоятельно принимать решения, но учитывая, что у нас возможен факт принятия решения по установлению стоимости природного газа задним числом, ну, возможно, некоторые издержки по предприятиям. Но ну, в любом случае мы отслеживаем температуру среднесуточную, получаем ее от комиссаровки, сами снимаем данные. Официально является температура комиссаровки. Мы будем предоставлять в адрес исполнительного комитета для принятия окончательного режима э, вопроса по продлению отопительного сезона в апреле или о его прекращении в марте месяце. На сегодняшний момент предприятие технически готово продолжать работу и в апреле месяце. Есть одно «но». Пока НАК «Нафтогаз Украины» не подтверждает объемы на апрель месяц, объемы потребления газа, мы запросили 770 тысяч кубометров, ну, плановые цифры, они пока ждут постановления Кабинета министров о стоимости газа. Ну, то есть, если мы получим такое подтверждение, то вообще технических никаких организационных вопросов о продлении на апрель, если будет холодно, вопросов не будет. Что касается режимов работы, на сегодня у нас прямая 53, обратка 36 по западной и по восточной 38 градусов. Потребляем 3000 кубов в час газа природного. Аварийные ситуации у нас были на прошлой неделе по двум адресам. Это было Горького 19 и Кропоткина 6. Работы были выполнены, как говорится, порывы устранены. По расчетам населения. Население на сегодняшний момент рассчитывается 85,1%. Процент уже процент увеличился. Если будут проведены льготы и субсидии, которые у нас уже находятся 3 недели в Киеве, на сумму 2 миллиона 480, то процент еще вырастет в пределах 90%. Но на сегодняшний момент ни одному городу не провели еще зачеты по льготам и субсидиям. Все документы находятся в НАК на вторая. По расчетам за приводный газ, ну, есть у меня табличка, я взял на совещании в Днепропетровске по этому отопительному сезону, вернее, по нынешнему 2016 году, но ну, наше предприятие, в принципе, лучшее по области. У нас 153,8% по расчетам, ну, те деньги, которые мы направили на газ, в газ, на КНАФТОГАЗ Украины. Ну, Следующий это 10,4%, это Павлоград. Дальше идут города, в которых на уровне 70%. Ну, одно дело наши фактические расчеты, это те деньги, которые мы уплатили, другое дело, как их относит НАК «Нафтогаз». НАК «Нафтогаз» обычно Довольные. относит по, по, долгам предыдущих периодов. Это вам, понятно. Я, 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 Сегодня в 11, оперативку эту закончим до 11, Сегодня у нас комиссия, пожалуйста, вы на комиссии должны быть и должны быть опаснить те вопросы по трубопроводу. Вы поняли? Это очень важные вопросы, потому что депутаты сегодняшнего созыва так просто списывать коммунальные имущество не, не намерены. То есть они хотят вплоть до того, чтобы выехать на место, посмотреть, где там чего лежит и так далее. И как это можно использовать. Если оно не вводилось в эксплуатацию, там вообще по списанию есть вопросы. Александр, Нет, на 11 готовьтесь, да. в том числе с бухгалтерией, пожалуйста, свои. И готовьтесь, что депутаты будут выезжать на место.